Начало 1943 года. Почти полтора года Ленинград находился в тисках блокады. Провалившись со своими планами овладеть Ленинградом сходу, гитлеровцы решили разрушить город огнем артиллерии и ударами авиации, а его защитников задушить голодом. Зимой 41-42 года в городе не хватало продовольствия. В результате пятикратного сокращения с 20 ноября 1941 года рабочие и инженерно-технические работники стали получать 250 граммов хлеба, а служащие, дети и иждивенцы 125 граммов в день. Говорит Москва. Последний час. Успешное наступление наших войск в районе южнее Ладожского озера и прорыв блокады Ленинграда. Государственный комитет обороны постановил построить на освобожденной полосе вдоль Ладожского озера железнодорожную линию от станции Шлиссельбург до платформы. Эвакуация осуществлялась по Ладожскому озеру, то в конце года она была полностью переведена на железную дорогу. Таким образом, железная дорога Шлиссельбург-Поляны стала регулярно действующей линией и прочно связала Ленинград со страной. Город начал дышать. 27 января 1944 года блокада Ленинграда была снята окончательно. Ну и как мы с вами знаем, блокада продлилась 872 дня. Началась она практически сразу после начала войны. Война в июне 41-го, а блокада была уже объявлена 8 сентября 41 года. А далее мы с вами видим санитарный поезд. Именно такие поезда курсировали в годы войны. Были они предназначены три таких установки. Одна из них находится в городе Санкт-Петербурге на Варшавском железнодорожном вокзале, музее железнодорожников. Чем примечательна данная установка? Своей баллистикой, дальность поражения врага до 30 километров. Страна-производитель Советский Союз, 1938 год. Чуть ниже видим мы с вами видим город Витебск, Белоруссия, 1944 год. Ну, давайте, наверное, начну так, как вам удобнее. Да? Слева, где там больше народа, мы видим слева, где летят самолеты. И внизу видим церковь, храм. Вот именно там расположился. 22 июня ровно в 4 часа Киев бомбили, нам объявили, что началась война. Киев бомбили, нам объявили, что началась война. Война началась на рассвете, чтоб больше народа убить. Спали родители, спали их дети, когда стали Киев бомбить. Врагов шли большие лавины, их не было сил удержать. Как в земли вступили родной Украины, то стали людей убивать. За землю родной батькивщины поднялся украинский народ. На бой уходили все мужчины, сжигая свой дом и завод.
Войною ходили все мужчины, сжигая свой дом и завод. Рвались снаряды и мины, танки гремели броней, ястребы красные в небе кружили, мчались на запад стрелой. Началась зимняя стужа, были враги близ Москвы, пушки полили, мины рвались, немцев терзая в куски. Пушки полили, мины рвались, немцев терзая в куски. Кончился бой за столицу, бросились немцы бежать, бросили танки, бросили мины, несколько тысяч солдат. Помните, гонцы и фрицы, скоро настанет тот час, мы вам начешем вшивый затылок, будете помнить вы нас. Мы вам начешем вшивый затылок, будете помнить вы нас.
тормоз. Зачем?